У наших глазах потеряна надежда, но у Господа она не потеряна. Хвала Богу, Он дает спасение. Слава Ему, Он дает спасение сегодня. Я не знаю, почему Бог положил мне на сердце эту тему проповеди. Но, мои дорогие, сегодня ответ для тебя, дорогая душа, и для меня, что последнее слово за Господом. Аллилуйя! А в Его последнее слово: «Сын мой, зачем теряешь веру?» Есть ответ для тебя сегодня. Но приди, и Он помилует тебя. Приди своим сознанием, приди своим пониманием. Может быть, ты сегодня хочешь прийти и думаешь, а как прийти? Отец не примет. То, чтобы ты знал, Отец Небесный примет тебя. Аллилуйя, аминь. Ибо в Его есть милость, хвала Богу. У Его есть ответ, слава Ему. И пред нами будет молитва. Но если ты сегодня пришел на это место, и твоя надежда, или может быть, так сказать, упование, или может быть то разочарование пришло, то я еще раз хочу прочитать этот стих Писания, который говорит до нас, братья и сестры. Когда мы читаем такие места Писания, пришедший в себя сказал, встану и пойду, встану и пойду. Мои дорогие, если бы он не встал и не пошел, пришла бы милость? Я думаю, что нет. Но когда он пришел в себя и встал и пошел, милость явлена была, хвала Богу. И поэтому сегодня, придя, может быть, уже не видишь выхода, но чтобы ты знал, что надежда не исчезла, а она есть сегодня. Аллилуйя, аминь. Но приди, и небо наклонится над тобою. И если это слово, оно коснулось твоей души, и ответ ты получил на свои вопросы, то сегодня иди к Господу. Будет молитва. Церковь готова будет молиться. Церковь готова будет плакать с тобою. Может быть, ты сегодня все потерял, и этот грех добил тебя, и дьявол говорит, прощения нет, и не будет. То, чтобы ты знал, надежда не исчезла, ибо кровь Сына Божьего сегодня сильна омыть. Аминь. Хвала Богу, но решение за тобою. И поэтому пусть Господь благословит. Пред нами молитва. Мы будем молиться. Но если тебя зовет Господь, беги к Нему сегодня и получишь ответ. Аминь. Молимся. Аминь. Хвала Тебе навеки, аллилуйя, благословенно имя Твое, Боже. Я Тебя благодарю, аллилуйя, аминь. Я величаю имя Твое вместе с народом. Аминь. Гряди Твоим ответом, аллилуйя, аминь. Яви свое милосердие, аллилуйя, аминь. Ибо Ты сегодня отвечающий, аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аминь. Аллилуйя. Мы Тебя благодарим, Господь. Аллилуйя, аминь. Мы величаем имя Твое, Боже Святой. Аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аминь. Благословенно имя Твое, Боже, Отче. Аллилуйя, я молю Тебя, я прошу Тебя, Господь, сойди Твоей милостью, Господь, аллилуйя, аминь. Сойди Твоим ответом, аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аминь. Ибо Ты есть Бог отвечающий. Аллилуйя, аминь. Ты есть Бог милующий. Аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аминь. Хвала Тебе навеки. Аллилуйя, аминь. Хвала Тебе, Господь, Отче. Хвала Тебе, Дух Святой. Аллилуйя, аминь. Хвала Тебе, Тройца Святая. Аллилуйя, аминь.
тебя не исчезло. И Господь, аллилуйя, сегодня подаешь милость, аллилуйя, аминь. Истина, аллилуйя, аминь. Хвала тебе навеки, аллилуйя, благословенно имя Твое, Боже, аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аминь. Хвала тебе, Иисус. Хвала тебе, Дух Святой. Аллилуйя, аминь, что сегодня Ты, Господь, аллилуйя, аминь, обратил свое внимание на нас. Аллилуйя, аминь. Ава, Отче, Ты обратил внимание на утомленного, аллилуйя, аминь, изнемогшего, упавшего. Ты склонился над израненным, Боже мой, аллилуйя, аминь. Ты обратился, Господи, Боже мой, Ава, Отче, к тому, кто сегодня, Господь, потерял веру. А я благодарю Тебя, Боже мой, что Твой скипетр жизни протянут. Аллилуйя, аминь. Это служение Ты начал от начала. Аминь, аллилуйя, Ава, Отче. Ты проходил по стану народа. Осматривал каждую душу. Аминь, аллилуйя, аминь. И сегодня видел каждого человека. Сегодня видишь каждую душу. Аллилуйя, аминь. И я молю Тебя, Господь, подай нам силы стать в проломе за стан народа. Аллилуйя, аминь. Ты возложил на нас, Господи, Боже мой, Ава, Отче, эти ризы священства, Рабараудас. И я молю Тебя, Господь, аллилуйя, аминь, укрепи нашу веру, Господь. Ава, Отче, дай нам, Боже мой, аллилуйя, аминь, эту кадильницу, Рабараудас, аминь, и в нее огня Духа Святого, чтобы нам войти в стан народа, чтобы стать в проломе за стан народа. Аллилуйя, аминь. И я молю Тебя, не суди нас сегодня, помилуй нас, Господь, аллилуйя, аминь. Помилуй потомство наше, помилуй нас, священников. Аллилуйя, аминь. Вечный милующий Господь, Ава, Отче, аллилуйя, аминь. Помилуй нас, Боже мой, и прости нас за нерадение. Прости нас, Господи, Боже мой, что мы сегодня так стали, Господь, далеки от Тебя. Господи, мы отошли от Тебя, а я молю Тебя, Боже мой, возроди у нас, Господь, эту жажду силы Святого Духа, чтобы сблизиться с Тобою. Аминь. Открой ямину на этом месте, Боже, и далее. Господи Боже, напояй водой живой стан народа, аллилуйя, аминь. Но, Господь, возмущай ее, аллилуйя, аминь, эту живую воду. Аллилуйя, аминь. Чтобы нам, Боже мой, не только кое-когда слышать голос Твой, но чтобы нам слышать всегда голос Твой. Аллилуйя, среди служения, среди, Господи, детей Твоих, аллилуйя, аминь. Приди Твоим ответом, яви свое милосердие, благословляя, милуя, прощая, приди милостью Твоею. Мы все вместе благодарим Тебя за это служение и просим, останься с нами, Господь наш Бог. Аллилуйя, аминь. И, Господи, пусть эта надежда, которая, Господь, она так часто теряется, исчезает, Боже мой, на наше спасение, на спасение наших детей. Бог мой святой, я молю Тебя, обнови ее, Господь, у нас. Обнови этой живой верой. Аллилуйя, аминь, что наша молитва, она принята Тобою. Аллилуйя, аминь, что наше, Господи, Боже мой, вопль, наше моление, оно услышано Тобою, и придет ответ от Тебя. Аллилуйя, укрепи эту маму, укрепи отца, укрепи дето, Господь. Аллилуйя, аминь, которые молят за родителей своих. Подай юноше, девице, Господь, эту силу ободрения, что скипетр жизни Ты протягиваешь сегодня. Аллилуйя, аминь. Помоги нам ухватиться за руку Твою и идти далее с Тобою. А Ты веди, Господь, управляй, ибо Ты есть Бог спасающий. От нас прими благодарение. Ты достоин славы, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи